Геннадий Гудков выходит к нам на прямую связь. Геннадий Владимирович, здравствуйте. Да, здравствуйте всех с наступившим 23-м годом. Надеюсь, что это год переломный, год победы, год мира, год начала каких-то важных мировых процессов и российских процессов. По крайней мере, я связываю с этим годом свои надежды. Станет ли он годом окончания войны, как вам кажется, интуитивно? Возможно, я очень надеюсь, но это зависит сейчас от понимания важности окончания этой войны западной коалиции. Украина готова закончить эту войну победой. Ее вооруженные силы, ее народ готов действовать. Им необходимо получить то, что они должны получить для проведения боевых, наступательных, деоккупационных действий. Я думаю, что это ключевая задача мирового сообщества. Здесь не надо там переносить на 24 на 25 год выпуск танков, систем залпового огня там, и так далее и тому подобное. Война должна закончиться, на мой взгляд, в 23 году сокрушительным поражением Путина. Вот это очень важно для всего мира, для понимания, что любой агрессор, бросивший вызов всей цивилизации, должен быть наказан. Ну вот что касается того, что произошло в первые дни 2023 года, разные оценки того, сколько мобилизованных в России было убито в Макеевке. Не имеет значения. Да, не но имеет значения. Угу. Вы считаете, Вот что информация о потерях это не настолько важно сейчас? Для Путина это вообще, это просто неприятность, досадная. Это повод там устроить разнос, не более того. Надо еще 300 тысяч мобилизовать, они еще 300 тысяч будут ловить по всем, так сказать, дворам, подъездам, квартирам и так далее. Для них человеческие жизни не имеют никакого значения. А всеобщая мобилизация, о которой говорил и Резников, и многие другие, говорят, что уже вот-вот она должна быть объявлена. Как вам кажется, будет ли она объявлена и с каким настроением ее встретят в очередной раз россияне? С настроением обреченности, безысходности. Я думаю, что даже не думаю, что ее надо объявлять. Потому что вот эта так называемая частичная мобилизация, она не затрагивает только людей преклонного возраста и совсем юную молодежь. Все остальные ей подлежат. Фактически всеобщая мобилизация объявлена. Очень небольшая категория людей из нее выпадает, это в основном срочники. Если мы говорим, те, кто может воевать, срочники, военной службы. Поэтому сейчас достаточно издать какой-то указ, там, я не знаю, о привлечении армии к боевым действиям. Ведь сейчас же идет по путинской терминологии специальная военная операция. А сейчас, если это будет объявлено войной, то вся армия фактически призывная становится актором этого, как говорится, принято говорить, актором этого преступного действия. Таким образом, в бой вовлекаются и еще призывные ребята призывного возраста. Это большая численность достаточно, но, в общем-то, это все равно, понятно, что удлинит войну, увеличит число потерь и жертв, но характер войны не изменит. Я не думаю, что там какие-то эпохальные должны быть сделаны Путиным шаги для того, чтобы превратить войну в еще более кровопролитное и преступное. Она уже и так, по сути дела, таковой является. Ну, то есть объявление второй волны мобилизации, вы считаете, что этого, возможно, даже и не будет? Нет, я думаю, что это будет, но для этого не нужно объявлять всеобщую мобилизацию и объявлять военное положение. Хотя, может быть, если это будет названо войной все-таки официально, то это позволит всю призывную армию бросить в бой. Не всю, а ту часть призывной армии, которая способна быть брошена туда, она будет брошена. И это вот огромный риск для родителей, которые отправили своих детей служить в армии, полагая, что их минет чаша сия. Я боюсь, что нет. Но вот это такая милитаристская речь Путина в новогоднюю ночь, в которой войне было все посвящено, включая задний фон и тех представителей, возможно, представительниц ФСО, которые Путина везде сопровождают. Еще обратили внимание, на то, что Путин счастье не сказал в конце, с новым счастьем. В конце он обычно это говорил.
в предыдущие свои речи новогодние. Вот на что вы обратили внимание и о чем эта речь может вообще свидетельствовать? О милитаризации страны, о втягивании ее по полной программе в еще большем объеме в войну, о желании Путина бросить туда как можно больше народу, завалить трупами своих солдат окопы противника, поставить экономику полностью на военные рельсы, ну, далее везде. Значит, естественно, репрессии, естественно, любое движение воспринимается как предательство Родины и прочее, прочее, прочее. Страна будет проходить, режим будет продолжать сходить с ума. Степень и градус шизофрении, которой они страдают и охвачены, будет нарастать. Ну, а что вам, вот, то есть 15 или 14 минут Путин говорил, когда в тот момент, пока дети бегали там с мандаринами около елки, как это вообще может быть воспринято россиянами? Не превращается ли все это не создает ли это эффект отторжения, или же напротив, это работает так, как надо для, не знаю, там, медиаполитиков и так далее? Вот для чего это было, вот эти вот ФСОшницы сзади, возможно, ФСОшницы сзади, ну и прочая милитаристская риторика? Путин показывает, что он не остановится. Путин показывает Западу, что у него есть ресурсы. Путин показывает, что народ безмолвствует и воспринимает это с обреченностью. В рай так в рай. Убьют так убьют. Может, семья хоть компенсацию получит. Вот это все формируется, воспитывается в той части российского общества, которая либо поддерживает войну, либо не выступает против. Ну, в смысле, либо не настроена против. Потому что те люди, которые настроены против, они из страны там в массовом порядке бегут. Кстати говоря, у меня там моя родственница одна выезжала в гости под Новый год, прямо под Новый год, 31 числа, к родным за рубеж. И огромное количество молодых мужчин призывного возраста во всех аэропортах страны, которые сваливают, которые понимают. То есть бегство продолжается. Да, часть вернулась от безысходности, но продолжается отъезд, отлет, и многие понимают, что ситуация будет ухудшаться в 2023 году. То есть полная милитаризация страны. Вот что продемонстрировал Путин. Это сигналы Западу, это сигналы своему населению, это и решимость, как бы, идти до конца, которую он пытается демонстрировать таким образом. Ну, вы сказали о том, что Путин пытается продемонстрировать Западу, что у него есть ресурсы, он готов идти до конца. А есть ли у него эти ресурсы, на ваш взгляд, на самом деле? Ну, к сожалению, есть. К сожалению, есть. Есть большой призывной потенциал, все еще большой. Он, понятно, не очень качественный, не очень боеспособный, но он большой. Люди, которых посылают на фронт, они вынуждены либо погибать, либо пытаться выжить, убивая своих врагов. Или там противников, скажем так. Вот. Поэтому, естественно, это все равно люди, которые отправлены убивать. И для того, чтобы от них защититься, их надо победить. И этих людей достаточно много. Поэтому Путин рассчитывает вот на эту тактику, традиционную тактику для России последние там 150 лет. Воюем не умением, а числом. Завалим трупами своих солдат, как я уже сказал, окопы своего противника. Вот, поэтому вот такая тактика сейчас Путиным взята на вооружение. Задача у него перевести войну в позиционную, перевести ее придать ей характер разовых каких-то вылазок, мелких атак, контратак, артиллерийской дуэли и прочее, прочее, прочее. Снизить количество активных действий и больших потерь, которые, в общем-то, есть все равно. Но, тем не менее, потери его не сильно интересуют. Почему когда я сказал, что не важно, сколько погибло в Макеевке, для Путина это вообще не имеет никакого значения. Досадная неприятность, не более того. К погрешности, как говорится, войны, подумаешь, там, неважно. 300 человек погибло, 600, 100, не имеет значения для Путина. Он сейчас мыслит категориями сотен тысяч. Но что касается Запада, вот недавно было интервью BBC, выступал британский юрист, который возглавлял обвинение на процессе над бывшим президентом Сербии Милошевичем, и он как раз говорил, что Путин должен предстать перед судом за военные преступления уже в 2023 году, и он выражал там удивление, что прокуроры, политики, вообще западный мир, он
не говорит о вине Путина конкретно. То есть почему, на ваш взгляд, пока мировое сообщество, оно как бы избегает возлагать ответственность персонально на Владимира Путина? Я не думаю, что оно избегает возлагать. Из тех резолюций, которые я прочитал, того же саммита ЕС, там прям прямая вина Владимира Путина, его ответственность, его значит, необходимость предания всех военных преступников, включая его военному суду, трибуналу специальному или так далее. Там прям написано в резолюции саммита ЕС как раз именно об этом. Я знаю, что и в Соединенных Штатах Америки есть решение о признании страны спонсором терроризма. Есть сейчас готовящееся в Конгрессе США признание России страной-агрессором. Это там, включая персональную ответственность Путина. Но я думаю, что, конечно, у Запада нет какого-то целостного плана, направленного на раскол путинской элиты. И некоторые наблюдатели отмечают, что там, несмотря на крайне негативный настрой элиты к Путину, потому что он лишил их всего, многих представителей элит, они все равно консолидированы вокруг него, потому что у них нет никакого иного выхода из ситуации. И вот я так думаю, что нет серьезного плана, общего плана, который бы создавал предпосылки и усиливал бы трещины в фундаменте, над которым покоится путинская власть. То есть вот эти элиты, им же взросленные, вскормленные, в том числе и на коррупции, они очень негативно вообще оценивают всю ситуацию, боятся последствий, уже многие боятся. Ну, я не сказал, что все, но многие. И вот у них пока все равно нет никакой exit strategy. И, конечно, надо объявлять Путина и его клику военными преступниками. Конечно, надо создавать международный суд или там трибунал специальный. Конечно, надо там обращаться к призывам к определенным частям элит, подумать о своем будущем, организовать какие-то каналы сообщения, общения. Потому что если мы ждем революции, то пока ее не будет. Если мы ждем внутриэлитного переворота, он может быть при наличии условий, при наличии плана. Вот я думаю, что второй вариант внутриэлитной, так сказать, там, внутриэлитного переворота, он предпочтительнее на сегодняшний день, по крайней мере. И на это надо работать всем вместе. Ну, а в силе вообще Запад настроить вот эту элиту, или, как говорит Георгий Саттаров, элитку против Путина? Элита, какая разница? Можно вкладывать там презрение, можно не вкладывать презрение. Суть от этого не меняется. Кто-то должен Путина отстранить от власти. Это не могут сделать ни сидельцы в тюрьме, представители оппозиции, ни представители оппозиции выдавленной страны. Это не может сделать Байден. Это не может сделать Столтенберг. Это не может сделать Зеленский. Это должны сделать свои. Вот чтобы свои это сделать, на это надо работать. Они могут сделать, могут не сделать. Мы не можем сказать, что это стопроцентный вариант. Ну, если не работать, то ничего не будет. Как говорится, долго ли ждать победы? Если ждать, то долго. А кто, на ваш взгляд, из представителей вот так называемых приближенных к Путину все-таки мог бы вот это сделать как раз? Все. Ну или приблизить отстранение Путина от власти каким-то образом? Все могут сделать это. Пока еще все. Вот вообще все, 100%. Каким образом? Вот как вы это в себе представляете? Договоренности с Западом за отстранение, гарантии определенные. Получить гарантии. Все могут сделать, начиная с самого ближнего окружения Путина. Причем у них даже больше всех возможностей, чем у остальных. Пока еще они могут это сделать. Да пока еще Путин сам может сделать это. Сам себя отстранить за гарантии своей безопасности. Позвонить Байдену там, или послать кого-то к Байдену, дочь свою, которая, так сказать, понятно, что уж ей-то он доверяет там, или надеюсь. И договориться. Пока еще даже Путин сам может спастись. Пока. Но это пока. Слово в какой момент наступит этот рубеж, когда спастись уже будет нельзя, и те, кто находится в окружении, уже будут не в силах каким-то образом что-то изменить и спастись самим? Когда уже не будет смысла в сдаче. Когда уже будет понятно, что и так все рушится. До этого момента еще можно. Потому что мир пойдет на гарантии, потому что,
для того, чтобы спасти сотни тысяч жизней, а может и миллионы. Но это определенный ведь риск, может быть, пойдет, а может, не пойдет. Откуда у Путина уверенность в том, что это будет? И ведь тоже здесь, ну, это очень тонкая Я игра думаю, что такая. там же не... Я не думаю, что они глупее нас. Ну, вернее, не глупее нас. Они, конечно, подлее, мерзопакостнее, гнилостнее и так далее. Но они в этом, с точки зрения выживания, инстинкта самосохранения, ничуть не обладают меньшим, чем мы с вами. И пониманием, что мир простит им любые преступления, ну, кроме самых-самых, да, когда уже, так сказать, грань какая-то будет перейдена, пока они еще ее, ну, не то, чтобы не перешли, пока они еще, как говорится, вот принять эти преступления и не допустить преступления более чудовищные, да, мир пока на это пойдет. Они это понимают. Я думаю, что они все там это понимают. Они не могут этого не понимать. Но вопрос в том, что если, допустим, про Путина, это почти не научная фантастика, чтобы он там позвонил Байдену и сказал: Джо, я готов, ухожу, ты мне обеспечь гарантии, дай мне какой-нибудь там островочек, я там доживу свой век, ты мне же там морскую охрану, ты это морских своих котиков поставь в охрану там, я там доживу. Я передаю власть, реформу, то все, 50-е. Это понятно, что это из разряда не научной фантастики. Это как Гитлер, если бы сдался там союзникам в каком-то конце 44 года. Или там в середине 44 года. А вот по окружению тут как раз вот очень даже похоже на ситуацию, когда вступили немцы через генерала Вольфа, как был представитель Гиммлера, с переговорами о том, какие могут быть условия их безопасности и сдачи, если они на это решатся, то есть снять Гитлера, там, отстранить Гитлера и так далее. Я думаю, что такая ситуация она может возникнуть. Она может возникнуть чуть попозже, как только будет понятен разгром Путина в Украине, но он должен возникнуть. Вот эта развилка должна возникнуть. Она и сейчас существует. Ну, сейчас можно, как говорится, пытаться что-то делать, отмежевываясь от путинского режима. Я все время говорю, что российские элиты могли бы начать хотя бы информационное сотрудничество с оппозицией и с Западом. Это важно. По крайней мере, как говорится, какой-то диалог бы возник. Но мы пока, я этого не знаю, может он где-то идет, может он вне моих, так сказать, познаний и информированности. Но вот думаю, что с этого надо начинать. Может быть, потому что уже время, в общем-то, понятно, что время работает. Это Путин говорит, что время работает на них. На самом деле время работает против. Ну, давайте мы возьмем те же пакеты помощи, которые сейчас приняты крупнейшими державами мира. Да, это 43 миллиарда. Это даже без Ленд-Лиза, по-моему. Соединенные Штаты Америки — это 18 лишним миллиардов евро. Саммит ЕС 16 декабря подписал программу. Я так полагаю, что есть там британские планы, я полагаю, что есть там планы других стран, я полагаю, что есть еще двухстороннее соглашение Украины с рядом стран. То есть там, в общем-то, серьезные цифры, которые совершенно точно не позволят Путину победить и должны позволить Украине одержать очередные победы на своей территории. Я вообще надеюсь, что 23 год принесет мир, но не потому, что Путин этого захочет, а потому что мир сделает так, что Путин потерпит военное поражение в Украине. А что касается того, что время работает за или против, о новогоднем обращении Путина я вас спросила в начале. В частности, в западной прессе обратили внимание на кашель Путина, даже в смонтированной записи, там несколько раз он кашлял, и это не вырезали. Видимо, это было сложно каким-то образом просто этого избежать. Насколько, на ваш взгляд, для той самой элиты, для окружения, для военного командования важно знать, что Путин здоров? И может ли его нездоровье что-то изменить в данном случае? Понимание, что Путин уже не в состоянии. Вот только, понимаете, что нездоровье? Вот сейчас я заболел, расчихался, раскашлялся, да? Прошло там неделя, я привел себя более-менее в порядок. Ведь мы говорим не о болезни Путина, а о его способности, может ли болезнь помешать ему управлять страной. И я пока такой болезни не вижу. Даже если у него есть тяжелые, серьезные заболевания, во что я верю, с учетом того, что я знаю, какие проходят мучения персонал с ним работающий, с этим бесконечные карантины, значит, что-то у него хреново со здоровьем. Но вопрос не в этом. Может, со здоровьем у него хреново, но это пока позволяет ему управлять страной.
Президент Рузвельт управлял Америкой с инвалидного кресла и справлялся великолепно. Вот, поэтому мы не знаем с вами степень, с которой болезни Путина и его там мешают ему сохранять власть. Это хранится в секрете, в тайне, мы можем только делать предположения, мы можем что-то там подозревать. Но я думаю, что за состоянием его здоровья внимательнейшим образом следит армия чиновников, там 2 миллиона человек минимум. Потому что любой кашель, любой чих, если действительно он влечет какие-то последствия, порождает слухи, волну слухов. А уж если там скажут, что там верховный главнокомандующий скоро, так сказать, не сможет быть дееспособным, там начнется такой кавардак, там мало никому не покажется. Поэтому я думаю, что сейчас эта информация, конечно, она удержится в глубокой тайне. Мы можем там по внешним только признакам. Но мы с вами до сих пор не уверены, что у него есть такие заболевания, которые мешают ему управлять страной. Ну, не то, что мешают, они мешают, наверное, все равно не позволяют ему управлять страной, командовать, командовать там, армией и сохранять политическую власть. Ну вот еще, что касается того, что держится в тайне, вы сказали про здоровье, но сейчас довольно много тех, кто выступает в публичном пространстве, ведется разговоров о том, что у Путина было тяжелое детство, там придумывают или не придумывают, я не знаю, возможно, вам известно что-то больше, про отчима-садиста, что вот Путин поэтому так себя ведет, и вообще очень мало информации про его детство достоверной, но так или иначе ряд спикеров, вот они активно рассказывают об этом, о тяжелом детстве Путина, возможно, это вызывает у кого-то эмпатию. Как вам кажется, насколько это действительно, вот эта попытка оправдать Путина, она сейчас вообще уместна? И является ли этой попыткой оправдать Путина, копаясь в его детстве, в его прошлом, чтобы понять настоящее? Я не путиновед. Мне вот эти копания, честно говоря, по барабану. Я для себя понимаю, что человек, который... Неважно, у нас у всех в детстве были сложности. Те или иные. У каждого. У каждого в детстве и в юности были свои комплексы. Мы их в большинстве своем преодолели. Люди рождаются разные. Кто-то рождается там с какими-то социопатическими какими-то там особенностями, какими-то предпосылками. Он, может, таким родился. Такие люди есть, у которых сниженная эмпатия, там, и есть там всякие диагнозы, всякие социопатии и прочие различные. Мы не знаем, каким он родился. Мы точно знаем, что он не преодолел комплексы. Вот это вот не ходи к гадалке, да, тут не надо даже быть каким-то крутым специалистом в области психологии или там еще чего-то. Мы видим, что Путин живет с комплексами, которые он вынес в глубокой юности. Что уж у него там было, какие у него там проблемы в детстве были, это сейчас уже не имеет никакого значения для текущей ситуации. Мы имеем дело с тем, с кем он сегодня есть, кем он сегодня является, с тем, с кем мы сегодня уже, так сказать, имеем дело. Другого не будет. И мы можем это учитывать, мы можем это не учитывать, мы можем что-то объяснять, от этого никому не легче. Сейчас надо решать проблемы друг по-другому. Надо побеждать Путина, надо побеждать его оккупационную армию, надо их вышвыривать с Украины. Надо, чтобы это было публично, быстро, эффективно, и чтобы это потрясло российское общество, даже тех, кто сегодня, так сказать, бьется в истерическом великодержавном экстазе. Вот поэтому совершенно очевидно это надо сделать, а не разбираться там, какие комплексы у Путина сформировались в питерской подворотне. То, что он вынес оттуда психологию шпаны и сделал ее государственной политикой, это очевидно. Тут опять-таки не нужно, как говорится, долго спорить, по всем действиям понятно, что они даже не психологию банды сделали государственной политикой, а психологию шпаны. Шпана, она зачастую бывает циничнее и опаснее, чем даже бандит. У тех хоть какие-то есть там понятия, а у их вообще ничего. Поэтому, да, психология шпаны, дворовой шпаны, подворотни стала государственной политикой России. Это мы видим. Ну, кто такой Пригожин? Кто такой Кадыров? Кто такие там все эти Башировы, Петровы, так называемые, и так далее. Это же психология шпаны, психология бандитизма. Она является государственной политикой России. Откуда эти ужасы, откуда эти пытки, откуда эти фашистские проявления, откуда эта вот звериная злоба. Она, понятно, провоцируется абсолютным беспределом, абсолютной распущенностью, неуважением ни к нормам, ни к правилам, ни к понятиям даже.
Поэтому что там нам сейчас судить, каким Путин был в детстве? Мы видим, каким он есть в 70 с лишним лет. И этот человек опасен для всего мира. И чем быстрее он потеряет власть, тем легче будет жить на земле. Ну а что касается тех людей, которые поддерживают все еще, и сейчас в период всеобщей мобилизации есть те, кто продолжают не в период всеобщей мобилизации, а в период вероятной мобилизации, которая будет объявлена, возможно, второй волны мобилизации, есть те, кто поддерживают все это и продолжают это делать. Но неужели для россиян не видно вот этого контраста? Ну вот условно, опять же, обращение, как маркер возьму Владимира Путина. Зеленский обращается около елки вместе с женой своей. Путин же стоит на фоне армии, какое-то такое довольно бездушное такое обращение. Но вот россиян это не смущает, не знаю, там отсутствие жены, каких-то кадров с внуками и прочего всего. Но об этом говорят умные люди. А глупые люди, оболваненные люди этого предпочитают не замечать. Они вообще предпочитают ничего не замечать, потому что это разрушает их мозг. Их мозг настроен таким образом, что любая фактура, любые факты, любые реальные, так сказать, там, любая информация правдивая, она разрушает их сознание. Они верещат там в истерике, что где вы были 8 лет и так далее. Они ничего не могут, кроме этих штампов. Они восприняли это на веру, это уже не... Понимаете, их шизофреническая вера в Путина и в войну, вот это именно вера. Это неосознанная информация, а это эмоция, это вера, это слепая вера, которая... И они поэтому не хотят никакой информации воспринимать не потому, что они там, потому что это разрушает их сознание. Это психологическая защита вот этой быдломассы, вот этих идиотов и подонков. Ну, подонки, ладно, подонки, они там из этого пользу извлекают. А идиоты, которые, так сказать, бездумно, бездарно поддерживают фашизм в стране. Они поддерживают в России фашизм. Вот в том виде, в каком мы не привыкли о нем говорить, с учетом Второй мировой войны и Нюрнбергского трибунала. Вот по большому счету часть страны, России, сейчас стала фашистской. Она и была при Сталине фашистской, абсолютно. Еще там более фашистской, чем Германия фашистская, нацистская. Совершенно очевидно, что Россия страна победившего фашизма, по крайней мере в политической власти. И это влияет на определенную часть населения. Что можно тут сказать? Поэтому Путин может обращаться на фоне солдат, на фоне кладбища, на фоне еще чего-то. Это все будет восприниматься этими людьми как, так сказать, истина в последней инстанции, потому что они одержимы этой слепой верой. Слепой, абсолютно жестокой, бездумной, человеконенавистнической. А что, немцы что, лучше что ли были? В конце 30-х, 40-х годов. Чем они были лучше? Там тоже было много умных людей. Часть из них сидела в концлагере, часть была умерщвлена, значительная часть сбежала за границу. Они тоже боролись с Гитлером раньше, чем с ним начали бороться союзники. Конечно, все то же самое. И таких примеров было достаточно много в истории. Сейчас стадию фашизма проходит российская политическая власть и вообще часть страны. Мы сегодня, да, надо прочитать четко, не просто спонсор терроризма, а фашистское государство. Ну, а хоть кто-то из условных таких авторитетов простого народа, хоть кто-то на что-то может повлиять? Вот мы видим, условно, сейчас там Газманов поет в Дубае и отказывается говорить против войны слова. Меладзе же говорит, сказал героям славы, теперь его хотят иноагентом объявить, вроде как Пугачева уехала. Сказал героям славы? Валерий Меладзе, вы не слышали? Он в Дубае сказал героям славы. Да, его там хотят сейчас, да. Да, но тем не менее, все это происходит на одном корпоративе, так контрастно, условно, Пугачева уехала, там Киркоров поет на «Голубом огоньке», где исполняют «Червону руту», кстати, и при этом в эти же минуты бомбят украинские города, и дети сидят в бомбоубежищах вместо того, чтобы водить хороводы около елки. Да. Ну, а что-то может повлиять, что-то конкретное, кто-то конкретный? Или этот период уже, когда все определились, кто на чьей стороне, и высказывания, они в целом не имеют особого веса больше? Как вы считаете? Ну, вот в том объеме, в котором сейчас идет, скажем, там, борьба информации, фактов, больших ресурсов нет.
Я же говорю, что невозможно фанатика переубедить, потому что это за пределами разумного, за пределами рационального. Только эмоции победит, а эмоции – это поражение на фронте. Поражение на фронте, которое заставляет переосознать, которое заставляет с помощью эмоций поменять сознание. Ну, я опять-таки могу ошибаться, я не врач, не психолог, не социолог. Пусть меня там специалисты, эксперты поправят, я политик. И как политик я чувствую, что только эмоции. Эмоции, горечь, поражение, понимание безысходности может помочь переосмыслить определенная часть населения отношение к происходящему. Я не вижу другого способа. Или нужно какой-то создавать серьезнейшие, огромные СМИ, которые будут доходить до каждого дома, который будет показывать ужасы войны, который будет опираться на лучших, самых талантливых журналистов, которые будут рассказывать правду. Это позволит хоть как-то какую-то часть населения отвратить от войны. Но мы этого пока тоже не видим. Конечно, очень много существует талантливых журналистов, которые ведут там свои собственные YouTube-каналы. Они в Украине, они в России, они за рубежом в основном. Сейчас, конечно, в России там практически никого не осталось, там невозможно ничего сделать. Тебе утром придут. Поэтому совершенно понятно, что вот это должна быть какая-то специальная программа, может быть. Программа серьезная, направленная на создание какого-то крупного, мощного СМИ, который будет доходить в каждый российский дом. Но вот это единственное, что можно сейчас сделать. Или ждать эмоций, которые заставят поменять сознание, скажем, там, порядка там, какого-то миллионов или даже десятков миллионов людей. Другого варианта я не вижу. А что касается того, в завершении хочу вас спросить уже, что касается того, что после Путина говорят о том, что надо реформировать систему, и это нужно делать, создавать институты и так далее. Но будет ли готов к этому народ, условно, к переходу от президентской к парламентской? Да, наш народ будет готов к всему, что, так сказать, ему там покажут по телевизору. Но я имею в виду ту часть, которая является тормозом всего этого процесса. Я еще раз хочу сказать и обратиться к тем людям, которым сейчас очень сложно в России. Они сейчас находятся в самом тяжелом положении. Они противники войны, противники путинского режима, но они находятся в большом концентрационном лагере, в котором любое проявление свободы мысли может вести к потере жизни. Вот мне этих людей жалко. И я им очень сочувствую, сопереживаю. Что касается... Так, вопрос-то ушел теперь. Я увлекся. Да, я задала вам вопрос о том, а готов ли народ к переходу, условно, да, к созданию этих институтов, которые, возможно, вот с остальными, как мне сказал один очень умный товарищ, он говорит, что ты волнуешься, переключим канал, делаем нормальное телевидение, вылечим. Большую часть вылечим. Подонков не вылечим, подонков посадим, а этих вылечим. Это, конечно, не будет простым одномоментным действием. Потребуется время, потребуется осознание, потребуется раскаяние, потребуется... Кто-то сопьется, кто-то чего-то там. Ну, понятно, что люди будут разрушающие сознание, правда. Правда, разрушающие их представление о мире. Они через это будут вынуждены пройти. Народ к этому будет... Мы знаем, что делать после Путина. Мы знаем, какие нужно провести реформы и так далее. Понятно, что это нужно делать в плотной увязке с западной коалицией, и в том числе под их контролем, и в том числе под их гарантии, в том числе под их план, ну типа что-то, ну может не маршалла план, но какой-то специальный план по России должен быть, коллегиальный, коллективного Запада, при котором вот эта денацификация, десталинизация, дебольшевизация, депутинизация будет проходить в обмен на гарантии снятия санкций. Но один вопрос непонятен. Ну, мы знаем, что делать после Путина. А что делать с Путиным? Вот это вопрос, который пока без ответа. Но вернее понятно, что его нельзя оставлять у власти, как сказал Байден. Байден так сказал, потом там вой поднялся, что вмешиваться в внутренние дела. Они там смягчили позиции, но он сказал правильно. Если Путин останется у власти, любой мир превратится в короткое перемирие. Поэтому вот кто и как отстранит Путина от власти, вот это вопрос, который пока остается не только без ответа, но и без конкретной программы действий. О чем мы с вами уже говорили в первой части нашей беседы. Ну что ж, мы будем надеяться, что солнце все-таки выглянет, как вот сейчас у меня тут перебои со светом, потому как выглянуло солнце, и хочется Я верить, у вас что есть увидел свет. за спиной солнце. У меня солнце загорожено шторами, потому что было слишком ярко.
Ну Вот, да, у вас будем там надеяться, что солнечно. солнышко все-таки выглянет и для всех остальных и будет освещать правильный путь вперед. Будем надеяться. Спасибо. Геннадий Гудков был с нами на прямой связи. Благодарим вас, Геннадий Владимирович, и всего доброго с Новым годом Спасибо, вас. да. Спасибо, удачи.